Что это за наука? Это наука о движении энергии вокруг нас. Все, что нас окружает, имеет свою энергетическую составляющую. Будь то гора, река, дерево, которое растет, дом, который стоит, не знаю, вот все что угодно, какое-то сооружение. Если, допустим, мимо вашего дома протекает какая-то река, и она красивая, чистая, такая плавная, так плавненько его огибает, естественно, она будет давать вам положительную, хорошую энергетику. Если же эта река, вот как у нас тут по Свердлову есть речка Вонючка, грязная, то, естественно, будет вам негативную энергию. То есть все, что нас окружает, имеет свою энергетическую составляющую. Вот фэн-шуй как раз тем и занимается, что изучает этот вопрос, изучает эту энергию и определяет, каким образом на нас она влияет. Что происходит? Если человек, проживая свою жизнь, долгое время мы, допустим, спим в одном месте, да, или работаем в одном месте, сидим за каким-то рабочим столом, наше рабочее место, мы в этот момент, ну, в принципе, в течение всего дня мы испытываем энергетическую, так скажем, направленность на себя. Но в это время мы, находясь в одном месте, получаем больше всего именно ту энергию, которая в этом месте находится. И она же на нас влияет, и влияет на наше качество жизни. Если, допустим, смотрите, вы спите в плохой комбинации звезд. Ну, звезды это так называют энергию, их там пронумеровали, и качество показателей для удобства. Не будем на этом сейчас останавливаться, потому что это сложно, это для глубокого изучения. Пока так вкратце, для общего понимания. Если вы спите в этом месте, на вас длительное время влияет какая-то энергия, положительная или негативная. От этого же складывается ваша жизнь, качество вашей жизни. Мы не можем изменить движение этих энергий, это не в наших силах, они влияют независимо от нашего веры, не веры, они просто двигаются по своим законам. Мы знаем движение, зная эти законы. Можно рассчитать расчетным путем, только расчетным путем. Мы можем рассчитать, какая энергия на вас влияет в этом месте. Мы не можем изменить это движение, но мы можем разместить человека под положительную энергию. В то место, где находится положительная энергия, рассчитав, где эта энергия располагается в вашем пространстве. Вот смотрите, кто заметил, что я вот сейчас изменила свое направление? Нет? Ну, заметили, что так? Да, вот так, слегка поменял, как говорят китайцы, что отличает богатого человека от бедного, 1 градус. Стоя так, я испытываю на себя влияние одной энергии. Повернувшись буквально чуть-чуть, достаточно, буквально чуть-чуть повернулся, я уже попадаю в действие другой энергии. То есть это наука, которая рассчитывает движение энергии. С этим вопросом я спокойно говорю. Так? Понятно, в принципе? Да?